У меня двое, два карапуза. Чернигов, 80 километров от России. Я видел вот эти дома, я видел это все. Я не хочу, чтобы это пришло в мой город. Я знаю одно, что в 93-й, во втором батальоне, в Чернигове я один. Я считаю себя, конечно, по-любому чернигамским, потому что я там живу, у меня там семья, я там прожил больше 10 лет. Но вся помощь и все идет у меня от Кировограда. Потому что меня здесь призвали, здесь волонтеры. Я в, Киров... в Чернигове даже никуда не обращался. У меня полностью, начиная, извинить за выражение, от нижнего белья до вот этой формы, это все волонтеры. Это Знаменский Майдан, Кировоградский сердца моторив. У меня, начиная от диктофона, заканчивая ноутбуком, это все волонтеры. Вот у нас второй батальон, он считается, нас называют Сепаровский батальон. У нас 60% ребят с Донецка, именно с Донецка. И они воюют за свою родину, они знают, что они там воюют. Поэтому я же говорю, там и пытались нас убрать, и расформировать, что только не пытались с нами делать. Не получилось пока. Может дальше у них что-то получится. Да вот недавно у нас привезли новый призыв. Привезли ребят в гражданской форме. Без формы, без автоматов, без ничего, вот так вот с военкомата и привезли к нам. А ночью у нас стреляют. Когда начались обстрелы, они просто разбегались как тараканы. Вот как зашел человек в военкомат с пакетом, так он и приехал к нам с этим пакетом полностью. Пока еще они везли, еще патриотизм, все, они еще не понимали, куда их везут. Когда заехали, увидели сгоревшие дома, увидели воронки, мнение чуть-чуть изменилось. А когда ночью начали работать САУ, мы-то знаем, куда бежать, мы уже опытные. А ребят реально искали по подсолнуху, по кукурузе. Потом, да, отвезли их опять в тыл, оттянули, сказали, месяц будет там их обучать, ну, подготавливать. Например, 13.00, полное прекращение огня. Все, мы ничего не делаем. И нас начинают крыть. Работает САУ, работает ГРАДы. Выходишь в эфир, говоришь, все, нас обрабатывают. Вот, есть, есть, есть. Полный запрет. Комбат уже сорвался, там ненормативная лексика, не буду повторять: говорит, да ко мне шо? Типа, все пора пойти их, ну, грубо говоря, поцеловать. Сиди, не дергайся. И нас тупо кроют. И мы сидим и ничего не делаем. Вот это вот мы не можем понять, а зачем это? Что это такое? Он потом написал рапорт. По состоянию здоровья, все, он уходит. Мы после этого пришли всем батальонам, написали рапорта. Все написали, да, комбрих его оставил. Чем закончится, мы еще не знаем. Но все знают, что только уберут его, все. Второго батальона не будет, все уйдут. Так же само обеспечение. То на солярке в день это нормально? На батальон. Так это заправить один танк, один. И ничего, это нормально считается. Мы не можем понять, что происходит. Вот когда дали добро, когда мы начали стрелять, да, там в Донецке натворили, зацепили край, то есть отомстили. У всех появилось настроение, патриотизм, да, все, красота. Идем, воюем. Но когда вот это вот ребята сидите, Ничего не делать. Вот просто ждите. Чего ждать? Сейчас уже, куда мы перешли, там в основном россияне. То есть они работают, там есть такая у нас шахта Абакумова. Они оттуда работают, Грады, и все остальное. Мы их достать даже не можем. У нас даже нет такой, ну, мы же отвели дальнюю, дальнобойную артерию. А с автомата ты никак не достанешь. Впереди осталась там маленькая группировка сомали. Они так вот то есть сидят, нас не трогают, мы их не трогаем. Россияне им дают команду вперед, вперед, вперед. Они ничего не делают ночью начинают работать грады. По Сомали отработали по их позициям, отработали по Донецку и под закусочку цепляют нас. Все, те со злости укропы валят, начинают по нам, мы же, естественно, в ответку по ним. Выходят в эфир и укропы, пацаны, блин, все, хорош, не надо, не трогайте, все, мы вас не трогаем, все, давайте хотя бы эту ночь спокойно. Ну, правда, после этих фраг мы вообще спокойно себя не ведем, потому что, не, ребята, вы когда-то нас хорошо крыли. И это, вот, кто на вас конкретно выходит? В основном выходит самолет. А там осталась группировка, их не знаю, там это человек может 150-200, это максимум. И они не могут отойти, потому что их россияне не пускают. К нам не может прийти, потому что они не могут сдаться, потому что, сами понимаете, там тяжелые преступления не совершали. То же самое, Гиви, вот Моторол, он же вообще исчез. У нас была служба рэп, ее разогнали. Это радиоэлектронная разведка. То есть она государству оказалась невыгодной. И мы сейчас занимаемся из-за того, что как, это безопасность наша в первую очередь. Даже когда идет обстрел, у них бывает тоже есть и молодые ребята, есть неопытные, он выскакивает в эфир. Ой, блин, чуть не накрыло, еще б, наверное, метров 500, и нам была хана. Сразу комбату, майор, 500 левее. Координируем, все ушло. Эфир пропал, связь пропала. Вечером в новостях читаем. Вот укропы разгромили. Все. Телевидение, радио, там все русское. Полностью. Нашего ничего там нету хватает посмотреть минуты четыре. Все, больше просто мороз, ну, не выдерживаешь. Они бегают, показывают того несчастного котеночка. Вот вчера укропы стреляли, вот даже котенка ранили. У нас буквально полмесяца назад тоже накрыли, попали в дом, там было двое детей. Мальчик, может, неделю назад только вышел с комы. В итоге по телевидению российскому показали, что это мы своими же танками по своим же позициям стреляли. И это каждый день это нормально. И люди там сидят, тут вот у них как? У них только русское телевидение, и они реально в это все верят. У нас есть новая почта на Новогородовке, мы получаем там почту, и всегда постоянно туда прибегают местные карапузы. То мне постоянно Знаменский Майдан высылает, и идет отдельная коробка, написано детям. Там сладости, конфеты, то есть я получаю, сразу им отдаю. Они вот постоянно знают, что вот приезжают, новая почта, банкомат. Вот там они насловят, там дай рубль, дай три, дай четыре, и постоянно все там бегают ну, чем можешь, стараешься, даешь детки, да, там, слава героям, то есть, вот у них как-то вот есть патриотизм. У взрослых, я знаю, что за Донецком есть две взлетные полосы, аэропорт, разбомбленный, но есть две запасные. Мы их когда нашли, мы их когда начали слушать, я реально сам испугался, я услышал, что там авиация. Мы думали, все, нам уже реально будет выгодно. До сих пор работают. Передали на штаб-сектор, кругом передали. Вы думаете, кто-то заинтересовался? Хоть бы контрразведка приехала? Не, все. Мы их даже сами уже не слушаем, потому что нам нам неинтересно. Они только там передают, например, там, борт такой-то, высота такой-то, эшелон такой-то. На борту там 20 недвижимых, 10 нормальных, 5 детей. А вообще-то у нас на Донецкой и Луганской области вообще полеты запрещены. Так почему туда прилетают российские борта? Комбату сразу позвал. Комбат поехал на штаб, доложил. Результат. Хлопцы, занимайтесь своей работой, тягайте эту полевку. То есть по закону мы не имеем права вообще этим заниматься. То есть это мы занимаемся на свой страх и риск. Потому что у меня, у меня пацаны. Если мы не будем слушать, что они говорят, мы не будем знать, что происходит. Поэтому берем сканер. Сканер тоже волонтерский. Это мне еще оставил в связи с которой до меня служил. Оборудование ноль, полностью ноль. Все сами, кто умеет паять, где волонтеры. Склепали, сделали, и работаем. Вот эта вся война, я не могу ее понять. Вот просто вот эти политики, либо уйдите в сторону, не мешайте, либо уже конкретно что-то решите. Донецк взять, это честно. Ну, сутки, без артиллерии, без ничего. Это просто вот одна пехота возьмет. Там уже люди в Донецке очень сильно устали. Там уже воевать никто не хочет. Там, ну, там дурдом творится полный. Мы же так же само, что сканируем, мы же так же само роем ладиочастоты ради этих самых таксистов, пожарников. Просто периодически слушаем, о чем люди разговаривают. И о чем? Ничего хорошего. Все, устали люди. Им уже эта война, они уже рады вернуться в Украину, все, лишь бы вот это все закончилось. Те, кому надо было, все давным-давно туда ехали, там уже остались. Но ну, действительно простые люди, которые, во-первых, благодаря этой пропаганде, они боятся просто ехать. Как кричат шумы, там же ж младенцев кушаем и так далее и тому подобное. Люди реально в это верят. Реально в это верят. Туда бы наше телевидение, все. А телевидение сделать там проблем вообще я не вижу. Я как связист просто знаю, как можно заглушить их телебачение и включить наше. Но no проблем. Почему этого вот не делают? А это уже политикам, Порошенко. Это да просто деньги. Это не война, это, как они говорят, гибридная, не гибридная. Вот даже вот посмотрите, по телевизору показывают всю новую технику, все. У нас, говорю честно, у нас этого нету. У меня стоит БМП машина, подарок президента, но она, она не ездит. Мы с нее восемь раз выстрелили, у нее ствол заклинил, и она стоит. Все. Это, это подарок президента. А она еще, если честно, наверное, мой отец на ней служил. Я не знаю, каких она годов. Новой техники у нас вообще ничего нет. Так нам еще лучше сделали. Нам сказали, на весь батальон не больше пяти волонтерских машин. На всю бригаду, точнее. Все остальные забирают. Так, ребята, а на чем ездить? Как выполнять задачу? Уже даже волонтеров дожимают полностью. Запретили мобильные телефоны, что это наша безопасность. Все, это все вранье. Мобильные телефоны никто не пеленгует. Россияне уже давно на это забили, они не хотят пеленговать. Скопление войск они и так знают все, потому что местные жители, большая часть их сами и координируют. Куда бы мы ни приехали, все передвижение, они сами это все сдают. Они сдают и хорошо сдают. А мобильные телефоны запретили почему? Потому что нет еды, нет формы, нет того. Ребята сняли и своим волонтерам. Волонтеры – журналистам. Поднялся кипиш, привезли форму, привезли все. Поэтому запретили мобильный телефон. Вот коснемся религии. У нас куча капелланов. Я ни одного нашего священника не видел. Там вот именно вот эти вот капелланы, он ко мне подошел, говорю, что ты от меня хочешь? Говорю, будем Пасха, будем красить яйца, Христос воскрес. Он, не, не, у меня другая религия. Я говорю, так у меня другая. Я говорю, все, до свидания. Так же само, вот нахламили вот этих капелланов, где наши священники, что там делают? Много непонятно, вообще много. Никого. Вот мы полгода не можем получить документы участника боевых действий. Вот я что, не делаю льготы, мне говорят, надо удостоверение. А удостоверение вот полгода делается, ну, то формат неправильный, то не такая ксерокопия, то еще что-то, то документы потерялись. Так же наградные. Да, дали грамоту, да, дали медаль. Но медаль не дали, потому что нету металла. Бумажку дали, в которой награжден, захисник вечизны, все, молодец, красавец. А вот нема металла, жди, когда будет медалька. Шесть месяцев тупо обстрел, стрельба, обстрел, стрельба. Если бы действительно как говорили по закону, месяц, потом ротация, отошли, зашли другие, то, может быть, немножко на было по-другому. У нас вот ребята ну, реально уже устали просто уже физически, а не морально. Нужно отпуска. Отпуска не дают, потому что мы на передке, нас менять некому. То есть, если уходит один человек, на его место должен стать другой. Стараемся там по чуть-чуть, по 7, по 6, по 10 дней, кому как, вырываем, по одному, по два отпускаем. И просто люди устают физически, сильно устают. Плюс у каждого проблема звонки с дома. Нам, если честно, врать не будут. Нам там реально легче, чем тут. Я не знаю почему. Там как-то уже сложенный коллектив. Там вот люди настоящие. То есть нет вот этого вот актерства. Там каждый уже видно стало да недавно, в первые дни. При первых обстрелах оно всплыло, кто действительно мужик, а кто вот ну, случайно попал. Вот у меня в взводе у меня было 30 человек, потом по штатке 10. Из 30 я реально набрался 10 пацанов, которые я знаю, что я в любое время могу с ними стать. Это все пацаны самоучки. Мы выходим без прикрытия, без ничего. тупо выходим, делаем свою работу. Добровольцы, это ребята, которые выполняют даже тот же правый сектор. Они выполняют те заточи, задачи, которые нам запрещены. Вот мы знаем, например, вот там посадка, с нее работает зушка. Ее нужно отработать. Нам запрет. Не трогать нельзя, не трю. Обращаемся к правому сектору. Зушка исчезает все отлично, все хорошо. То есть противостояние не других. Наоборот, мы с ними. У нас единственное, с чем это с национальной гвардией. Вот как-то мы их не любим, они а не нас, потому что они стоят у нас в тылу. Как таковой этой войны нету. Ее закончить очень быстро, легко, без потери, без ничего. Зачем это все делается? Это просто деньги. После последних событий, когда Порошенко дал добро на возврат назад тяжелой артиллерии, и когда она реально не буду называть населенные пункты, мы хорошо натрамбовали, там две дивизии спалили российских, там хорошо дали. Россия села, очень сильно села. Она не ожидала, это не Грузия. Она не ожидала, что вот так вот получится. И она прекрасно знает, что они сейчас не продвинутся. Даже если они сейчас попрутся, будет у нас команды, фу, не стрелять, уже их никто не будет даже выполнять. Там уже даже офицеры знают, когда ладно, все, молчим, зубы поджали, нас обстреливают, мы молчим. Но когда реально сделают хотя бы шаг вперед, уже никто нас не остановит.